Мужчины, здравствуйте! Всех приветствую у себя в гостях. Меня зовут Алла, и сегодня давайте поговорим о новых отношениях. Какая женщина скоро ворвется в вашу жизнь? Что это будет за женщина? О чем вас хотят предупредить высшие силы и карты Таро? И, в принципе, вот все, что покажет сегодня расклад. Расклад, как помните, общий на два варианта. Поэтому загадайте цифру 1 или 2 и посмотрим, каких женщин покажут карты Таро. Кто у меня впервые на канале, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, активничайте, не спите во время расклада. Это я шучу, конечно. Ну и напоминаю, что для заказа личного гадания мои контакты на экране. Пишите мне в WhatsApp или в Telegram. Итак, это первый вариант, это второй вариант. Выбирайте свой вариант, и мы открываем первый. Итак, какая женщина у вас на пороге? Тройка пентаклей. Знаете ли вы эту женщину в принципе? Да, знаете. По сути, вы сейчас за ней ухаживаете, за этой женщиной, то есть вы ее знаете, вот она выпала, аркан императрица. Это говорит о том, что это либо очень красивая женщина, либо очень умная, либо какая-то, в принципе, умничка. Ну, то есть вот какая-то она такая, знаете, особенная. Что-то в ней есть такое, за что действительно можно ею восхищаться. Здесь женщина, которая может, например, сама себя сделала, то есть у нее не было там мужей, любовников, родителей, которые за нее все делали. Это женщина, которая сама всего достигла, как бы сама себя сделала как личность. Да, вы эту женщину уже знаете, кто-то из вас уже за ней ухаживает, а кто-то только наблюдает. Почему так говорю? Потому что расклад общий, вас 1000 мужчин, соответственно, у каждого из вас ситуация будет выглядеть по-разному. Она не может в общем раскладе выглядеть для всех одинаково. Поэтому кто-то уже в процессе ухаживания, а кто-то только присматривается к этой императрице. В принципе, тройка пентаклей открыла расклад, поэтому для многих это будет какая-то социальная связь. Это может быть ваш доктор, ваша медсестра, это может быть ваш, не знаю, какой-то, скажем, социальный сотрудник, к которому вы периодически, например, приходите на консультацию. Это может быть ваша коллега, это может быть ваша клиентка. Это может быть вплоть до того, что с санэпидемстанции, например, к вам приходят в вашу компанию и что-то проверяют, или какие-то вот ежемесячные налоговые проверки могут быть, или это юрист вашей компании может быть. Ну, то есть, короче говоря, здесь бесконечное количество вариантов, кто это может быть. Суть в том, что эта женщина, она как-то связана с вами рабочими вопросами, или же, если она не по работе, то какие-то социальные отношения, там соседка ваша по дому, кассир в супермаркете, кассир на заправке, кассир на почте и так далее. То есть вы ее знаете, и кто-то из вас уже, может быть, носил ей цветочки, кто-то из вас, может быть, уже вызывал ее в кафе, пойти прогуляться, а кто-то только подмигивает, улыбается, подшучивает и всячески пытается показать, что ты мне нравишься. Так, что ты за женщина? Ну, достаточно закрытая женщина. Здесь женщина, которая не показывает свои эмоции. Здесь женщина, которая, в принципе, либо уже сейчас в разводе, либо там отношения, которые, ну, их практически там нет. Поэтому женщина сама себя считает свободной. То есть она считает, что она открыта новым знакомствам, потому что тот мужчина, за которым она либо замужем, либо сожитель, там отношений больше нет. То есть там дело времени для того, чтобы они разошлись. По сути, здесь женщина может рассчитывать на то, что уйти как бы она всегда успеет, поэтому вначале она встретит того, кто ей будет по сердцу, и только потом она уже будет уходить от нелюбимого мужчины.
То есть отношений там нет. Они там скорее или как соседи живут, или, я не знаю, там как в общежитии живут, вот в таком формате. Но у большинства отыграется, что эта женщина, она сейчас в семье, но видите, аркан башня. То есть либо сейчас прям уже идет бракоразводный процесс, или там они разъезжаются друг с дружкой, либо вот-вот, как говорится, скоро. Да, по сути, аркан мир подтверждает, что женщина здесь свободна, и она как раз уже настроена на новые отношения, на чувства, на любовь, потому что вот те отношения, которые у нее были, это было сплошное разочарование, и поэтому сейчас женщина ищет человека для любви. Да, она здесь однозначно не будет спешить впрыгивать в поезд, типа «хочу замуж, хочу срочно, хочу большой любви до конца жизни». Нет, здесь что-то в ее нынешних отношениях, там мужчина какой-то такой, то ли безответственный, то ли инфантильный, он может быть пьющий, он может быть какой-то проблемный в кредитах, например, и она привыкла как бы разруливать все вот эти мужские вопросы. То есть вот такого мужчину она точно больше не хочет. Здесь, по сути, человек по аркану мир. Здесь женщина, которая заботливая, внимательная, любит выслушать, любит чем-то подсказать, поддержать. Здесь может быть хорошая хозяйка, здесь может быть человек душевный, сердечный, но ей уже здесь, видимо, настолько надоело жить без взаимности, что даже несмотря на то, что здесь человек реально большого сердца, ну все, как бы ее партнер, вот этот мужчина, с которым она жила, он ее уже, знаете, как бы так покрасивее выразиться, знаете, как вампир съел свою жертву энергетически. То есть она себя уже чувствует просто изможденной. Поэтому здесь женщина при любых раскладах, найдет она нового мужчину, не найдет она нового мужчину, она здесь готова уходить. Поэтому кто из вас уже, в принципе, плюс-минус прикинул и понял, что первый вариант с вами отыгрывается, то есть в вашей жизни есть действительно похожая женщина, то здесь как бы не тяните кота за хвост. То есть здесь станьте более активным, интересуйтесь, задавайте вопросы, не просто шутите и подмигивайте, как в 9 классе. А здесь куда-то приглашайте, говорите открыто в лоб, там как-то через шутки передайте, что она вам симпатична как женщина. Ну, то есть как бы здесь действуйте, потому что здесь вы женщине, в принципе, интересно, потому что карты начали с того, что она частенько вас ждет, и вы даже можете это замечать, что когда вы приходите вот там, где она работает, она реально может прятать взгляд, но вы чувствуете, вот как она на вас смотрит, она ну, как бы выдает себя, свою симпатию к вам. Я думаю, что если это ваш был расклад, то вы про это уже, как говорится, замечали об этом. У кого отыгрался первый вариант, отпишитесь в комментариях. Ставьте, ребят, лайки, подписывайтесь на мой канал, проявляйте активность. Заказывайте личное гадание, кому нужна помощь и поддержка. Мои контакты на экране. А мы переходим ко второму варианту. У кого не срезонировал первый, посмотрите второй. Так, ну что могу сказать? 4 жезлов. Тут, конечно, интересный вариант открылся. Кто ты? Знакомы ли вы друг с дружкой? Вы знаете, визуально знакомы, но вы не общаетесь еще. Значит, ребят, смотрите, кому подойдет второй вариант? Второй вариант подойдет либо для тех, кто сейчас знакомится в интернете на сайтах знакомств, и вы с этой женщиной, может быть, там лайками какими-то обменивались, есть этот, как он называется, господи, Тиндер. Там можно обмениваться сердечками, насколько я помню, мне клиенты рассказывали. Или же там, например, вы написали, женщина вам ответила, но пока вы особо не переписываетесь. То есть вы пока что только смотрите на ее фотографию, грубо говоря, облизываетесь, да, и думаете, как бы я хотел бы с тобой встретиться. Но женщина здесь либо тянет,
там занято, не получается, либо там еще чего-то, да, вы здесь можете пытаться вытянуть на какое-то активное общение, там, встретиться в городе, ну, то есть здесь что-то все время как вот не получается выйти на связь со стороны женщины. Либо это может быть какая-то новая сотрудница, которая там работает буквально неделю-две, одну неделю. То есть вы еще как, ну, толком не знакомы с этой женщиной, там, здравствуйте, до свидания, какие-то вопросы там по работе. Но вот вы, когда ее первый раз могли увидеть, то вы почувствовали, что эта женщина, ну, вот как будто кольнула что-то в сердце. Знаете, как вот стрелы Амура реально вам запустили в сердце. То есть вот что-то, какая-то химия между вами произошла. Но здесь нет пока никакого общения, здесь нет какого-то обмена симпатиями, словами какими-то. Ну, то есть как бы здесь пока что в этом плане вот голое абсолютно поле, то есть оно еще ничем не засеяно. Кому еще подойдет расклад? Например, если вы где-то ехали, не знаю, летели в самолете, ехали в маршрутке, ехали в поезде, ехали в троллейбусе, в метро, и у вас состоялась, ну не знаю, какая-то такая вот беседа, после которой вы обменялись номерами телефонов. Или там где-то в городе, может быть, вы познакомились с этой женщиной, вы обменялись номерами телефонов, но пока что либо у нее там отключен телефон, например, как вариант, либо она пообещала с вами списаться, но пока что воз и ныне там, как говорил Крылов. Поэтому, ну, как-то вот так. То есть пока тут как-то, вот если взять ассоциацию поля, зернышек в это поле пока еще никто не засаживал. Поле вроде бы как готово, да, к посадке, но пока что туда никто еще ничего не посадил. Могу сказать одно, что вы ей нравитесь, смотрите, то есть, а как ты ей понравился? Ваша внешность, ваша энергетика, вот ваша манера проявляться, ваша походка, ваш взгляд, не обязательно прям на нее. То есть она могла видеть, вот как вы смотрите на других людей, неважно, женщина, мужчина, то есть в принципе вот как бы вы ей симпатичны в общем целом. Но здесь вот пока что каких-то зацепок, вот, чтобы сказать, что тут что-то есть, расклад не показывает. Так, что здесь может быть в этих отношениях? Вот она выпала, королева жезлов. Это может быть каштановый цвет волос, рыжий цвет волос, красный цвет волос, ну такой типа гранатовый. Знаю, что мужчинам тяжело вот в этих цветах разбираться, поэтому давайте просто назовем рыжий или каштановый. Худенькая, высокая, стройная. Здесь рост может быть от 1,70 м. По гороскопу у кого-то может отыграться это овны, львы, стрельцы. По типажу, по, скажем, темпераменту здесь холерики или сангвиники. Женщина достаточно яркая, достаточно общительная. Женщина, которая вот, ну, как бы ты не можешь мимо нее пройти, не заметив. Может быть, она как-то красиво, ярко одевается, может быть, как-то вычурно одевается. Ну, то есть, в любом случае, она будет отличаться на работе от остальных женщин. Это 100%. То есть, на нее точно будут обращать внимание и мужчины, и женщины. Кого-то она может даже раздражать, потому что она выделяется из общей толпы сотрудников. Так, какая здесь рекомендация для мужчины? Верховная жрица. Почему Верховная жрица? Здесь нужно очень аккуратно. Здесь, смотрите, здесь, если это работа, и если вот она, если ваш вариант, то, что она только недавно пришла на работу, то она сейчас не будет, в принципе, ни на какого мужчину реагировать. Она здесь будет, знаете как, бояться потерять место работы, она будет бояться потерять уважение в вашей, скажем, команде, в вашей компании. Она не захочет, чтобы они какие-то шуры-муры там вели за ее спиной, что-то там ее обсуждали и так далее. Поэтому на ближайших месяца 3 здесь эта женщина будет холодная, закрытая, вот как бы на любые какие-то ваши там шуточки, прибауточки, она может очень, так знаете, жестко реагировать. Поэтому здесь рекомендация не спешить. Если вы узнали свою ситуацию и похожая женщина есть в вашей жизни, здесь подсказка не спешить. Просто
Ведите себя как с человеком, как с сотрудником, который вам симпатичен. Здесь нужно набраться терпения. Если это женщина из интернета, либо это женщина, с которой вы познакомились в городе, здесь тоже не нужно делать каких-то кардинальных решений. Ах, вот так вот, ты мне не перезвонила, а же ты такая вот, раз такая, вот я тебя пригласила, ты отказалась. Не делайте кардинальных выводов. Здесь женщина, вот с которой, ну, как бы нужно как-то так, знаете, не спеша. На этой неделе не можешь, а когда ты можешь. Ну, то есть понятно, что это расклад общий, поэтому вы должны, каждый из вас индивидуально должны включать свои мозги и думать. Понятно, что если женщина там жестко от вас морозится, то, естественно, ей не нужно выписывать и приглашать по 150 раз. Но если вы чувствуете, что женщина, она, ну, как бы тянется к вам, в любом случае это интуитивно все люди ощущают, то тогда вот действительно нужно принять вот этот метод, что вот я ненавязчиво тебе приглашаю встретиться в городе, просто погулять, просто пообщаться, просто поболтать. То есть не бойтесь того, что она может как-то вам отказать на этой неделе. Это не значит, что на следующей неделе она вам тоже откажет в том, чтобы с вами выйти куда-то в город и пообщаться. То есть будьте активными и не думайте, что нужно прям сразу, знаете, там мечами размахивать. Ах, нет, ну и пошла ты. Ну, слушайте, неандертальцы так реагируют. Нормальные, умные мужчины так не реагируют. Мужчина должен проявлять сам себе прежде всего, он должен проявлять терпение, потому что если так вот раскидываться, то в принципе это не только женщин касается, это друзей касается, это родственников касается. По отношению к другим людям всегда нужно проявлять какую-то лояльность и терпение. Ну, понятно, что за исключением того, если человек вам уже прямо в лоб говорит, что там я не хочу тебя видеть. Понятно, что тогда это не обсуждается. Двоечки, вот такой вот был ваш расклад. У кого срезонировала информация, отпишитесь в комментариях, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Кому необходима помощь, консультация, подсказки и необходимо просмотреть вашу индивидуальную ситуацию, обращайтесь ко мне за личным гаданием. Мои контакты на экране, пишите мне в WhatsApp или в Telegram. Ребят, звонить бесполезно, я трубку не поднимаю, предупреждаю сразу, поэтому только переписка. Всем на этом хорошего вечера и всем пока.